Ну а зачем? Чтоб не гнили. Что, так гниют? Так, раньше делали, когда еще краски не было. Как поросенка. Да? Я вычитал, не знаю, насколько это правда. Да? Чтоб не пропали. Чтоб не сгнили, да? Раньше же краски не было. Ужас. Ну, крепче будут. Так, вот здесь вот мне такую лунку сделает. Я здесь посажу огурчики. Вот эти доски из пластика. Вот эти внизу доски из пластика, чтобы они не сгнили. Вот эти столбики тоже, они побрызганы таким, они не сгниют долго. И будет у меня вот... Я хочу здесь лук посадить. Такой высокий будет. Вот такая крепкая будет у меня. Ну, посмотрим, что дальше будет. Что такое случилось? А что? Хорошо. Как будто крашеная, да? Масло. А что? Потому что это Так, ну рассказывай. Продвижения какие? Так, высокая. Сколько приблизительно она будет? может 60 сантиметров. Хорошо. Ну, Сколько? 60 сантиметров. 60. Ну, пойдет. Угу. Может, с собой стороны, конечно, заходить. Угу. Все оббил вокруг. Теперь, значит, хочешь усилить на середке, Конечно, земля. чтобы же. земля не это Да. вдруг раздавит все на свете. Конечно. Только там усилишь или там тоже? Ну, везде. Везде? 4 раза, да? Так, а вот здесь это будет вот это. Это северная сторона, всегда дождь туда идет. Ну, я полностью обобью все туда. Здесь этот Ободок делаем. ободок сделан. Ага. Ну, делай, молодец. Загоню ли я их так глубоко? Загоним. Думаешь, не загонишь? Загоним. Бля, она имеет силу, она выдавит как эту, Ну, как пидать. Сейчас. ого, ничего себе. Кнопочки, да? Как саморезы. Ну, теперь крепко будет. Ну, они в металл сами врезаются. Везо. Ну, называется саморезы. Не надо сверлить.
алюминия. Ага. Ну а болты-то не алюминиевые, нет? Ну, это... Ну что мы здесь? Ну, крепко будет все. Я не знаю, эта фолия, она хорошая. Я когда-то в Финебаусе работал. Ну, крепкая. Хорошо будет. Крепко не знать, чтобы она... Но она- все равно земля же не будет попадать, да? не знаю. Ну, так хорошо смотрится. Так, теперь я это сделаю. Потом начну. Угу. Вот. Молодец. А я думала, ты сначала внизу обобьешь. Не. Потом я Внизу? могу прямо раз сверху. А. Ой, хорошо, теперь я могу что-нибудь поставить вот так вот. Ну, Сюда. уже оставить хочется. Ага. Вот хорошо как. Я еще не доделал ничего. Ну да, ты еще не доделал. Это доски импринт, они не сгниют быстро, да? Ну, конечно, эти, да, быстро не сгниют. Если они в земле, то, конечно, они сам. А так она хватит на лет 15. Значит, говоришь, вот этот бант 30 евро стоит. Ну да. Он дорогой. Дорогой. Так, посадила лучок, вот он сходит у меня мелкий здесь, видите? Кальраби и петрушку. Вот так вот хочу показать, как он выглядит у меня. Вот так вот оббитый. Вон внизу даже железки видно. Красивый. Сколько он у меня продержится. Старый камин, который мы вытащили, хотим сделать печку Для казана. для казана. И вот надо середку эту выпилить. Вот это будет здесь казан. Мгм. И здесь, короче, это самое. Труба. Труба будет и все. Он жесть толстая, пока он сгорит Да. Жесть толще. внутри. Так, и вот этой вот штучкой твоей Bosch, да? Вот это. Вот это. Это, Нет? Другой. Это? да, это, да. Ага. Этому флексу уже 30 лет. Ну ты, наверное, приврал. Ну, конечно, Точно 30 лет. 30? Как мы сам это, мы сам. А, молодец. И он уже, ну потому что Bosch, поэтому и работает. Мгм. А это что такое? Что за круг? Но это здесь, например, было специально. Ты мог здесь сделать эту трубу, мог и здесь делать. А, Трубу. закрылась. И такая дырка и для казана сделаем, и, ну, чтобы он не утонул, казан. Надо такой. Ты знаешь, какой, ну? Это настоящее железо, да? Ну, конечно. А внутри оно не чугун. прогорит, а внутри Ну, чугун. Ну, блин. как есть, так есть, да. Может, у нас закон выходит, что нам там нужно какие-то фильтра ставить. Ну, а что будем выкидывать? Мы его пристроим, и не надо будет Да. низ покупать. Загорит потом, Да. выкинем, господи. Сгорит, выкинем. Дров навала. Да. Мгм. А здесь с той стороны дверь Да. открывается, и стекло еще даже И есть. стекло. Старый камин. Вот так мы его сделаем. И будем кушать, варить плов, будем варить, картошки Печка, тушить. Да? Ну, конечно. А что, дров много? А эта труба что, не пойдет? Ну, другие трубы там есть. Другие я трубы. думаю, Ну, и да. это пойдет. Да.
Вот уже дырочка, да? А тебе надо вот этот весь большой круг вырезать. Ну, полностью, чтобы туда, ну, И потом вот этот второй тоже там внизу надо ну да, делать. ну да. Ага. Работа двигается. Ну, нужно кругу тяжело вырезать. Возьму большое, это самое. Да, давай-ка, чуть-чуть. Сейчас туда попадет и все. Да? Ну, конечно. Да.